Я работаю менеджером в интернет-показине, да, продаю женскую одежду, вот. Но еще я преподаю йогу, да, я являюсь инструктором по йоге. Вот сюда приехала, потому что уже успела взять уроки гончарства, вот какая-то была такая мечта, это детская, вот, <laughs> что-то делать с глиной, да, как-то научиться работать на гончарном круге, вот, ну, поэтому приехала сюда, потому что уже в это дело успела влюбиться, вот, узнала о оп, Пошне случайно, вот в интернете я увидела, что есть такой музей. Я думаю, раз есть музей, значит, что-то должны здесь учить. Открываю сайт, и тут такая программа, и я просто понимаю, что я должна здесь быть. То есть, если я хочу научиться, то где, если вот не здесь, да, у самых, у самых истоков. Вот поэтому я сюда приехала. Впечатления, конечно, самые хорошие. Во-первых, вдохновляет очень сама местность. Здесь очень такой зеленый край, очень поют птицы, очень приветливые люди. Вот, очень приветливые организаторы. Вот сразу как-то так тут всего такая домашняя атмосфера. Вот, ну, мастер наш Сергей, вот, Оксана, куратор, вот как наша мама, то есть сразу вот так все хорошо. Вот, ну и круг, конечно, вот работа с самой глиной. Вот можно сидеть, наверное, бесконечно. Вот просто хочется, вот, ну, хочется научиться. Вот. Ну, конечно, в предвкушении вот от всех тех мероприятий, которые будут, от всех тех мастеров, с которыми мы должны познакомиться. Вот еще рано что-то говорить, потому что мы только-только вот начали, только вот что-то начало получаться. Вот поэтому все хорошо. Меня зовут Татьяна, моя фамилия Алешина. Я работаю креативным директором студии ивент-агентства Праздник для всех. Много лет я делаю праздники для людей. Сейчас решила устроить праздник для себя и приехала в опошню. Когда-то в своей жизни я первый раз пришла на мастер-класс к мастеру Олесе Попик, которая очень благодарна, которая познакомила меня с фарфором. И с первого мастер-класса я влюбилась в глину и начала с ней работать. И начала делать пано, небольшие скульптурки. И мне захотелось научиться гончарить и встретиться с людьми, которые, как волшебники, злины, делают чудеса. Я приехала в Опошню, посмотрела, подала анкету, очень волновалась, потому что я старше всех в группе, мне 55 лет, и я думала, что таких девушек, такого возраста, в не берут. Ну, я была действительно очень счастлива, когда позвонила Оксана и сказала, что меня взяли. Я так этим гордилась, гордился мой муж. Мой сын и даже вся моя компания. Вот они мне звонят, спрашивают, как у меня дела. Я можно сказать, первый раз вот так вот познакомилась с полтавщиной и можно сказать влюбилась. Вот этот котлован, он наполнен запахом бузины, травы. Тут даже коты сумасшедшие. Они такие в Нирване, они такие вальяжные. Они, по-моему, тоже художники какие-то. Вот, Все очень замечательно. Мне очень сложно, мне не получается. Но я очень стараюсь. Я думаю, что получится. Потом в конце посмотрим. Я всем нашим девчонкам желаю, я кажу, на Украине натхления. Я, кстати, хочу улучшить свой украинский язык здесь. Немножечко уже получается, мне легче общаться. Вот, поэтому всем вдохновение. Ну и пусть в каждом движении наших преподавателей будет божественная милость, которая позволит передать им опыт нам. Вот. Ну, всем счастья, успехом и вам спасибо.